Are you ready? Ready. What we do? I ask you. Ah, okay, perfect. Es lo mismo. Okay, what's the main goal of your visit to Kazakhstan? Okay. Which the main goal? Why you are here in Kazakhstan? What are you doing here? Hello, we are Tapo and Raya, and we go to Kazakhstan to record the new video clip of Karim. What is the song of this video? Is it the song tonight? It's a very good song. I know you are after you are editor of this song. Yes, you write this song. Yes, I write the song. I composed the song. Tapo featuring the song is the part of rap. Yes, the part of rap. He do the part of rap. We are very happy with the song because the voice of Karim is really amazing. Yes. With the featuring with David Tabaré, I think they mix perfect. What can you say about Karim, singer? What can you say about Karim, like singer? He's a very, very good singer, Karim. He's very professional. Very good voice. A lot of registry. He's amazing boy. Yes. Mm-hmm. Very good person. Very good singer. Very well. You've been on the EMA Music Awards in September, yes? Yes. And yes. You saw amazing awards. Present of the song was in the MO Music Awards present the song. The people all crazy with the song. A lot of plays in SoundCloud, near to 1 million in about 1 month. It's really amazing. And we are very happy with the result. Mm-hmm. You are in Kazakhstan second time and your first time. Yes. What can you say about this country, about Almaty, about people? ¿Qué piensas de él? Yes, it's very good. And me, it's like the Kazakhstan. It's, and the people, your country is very, very good. Mm-hmm. Very good. What can you say about music in Kazakhstan, about artists in Kazakhstan, about show business? It's really, really cool, really cool, because in Kazakhstan I see a lot of good artists, good singers. The videos is amazing. I think that here his country have a very, very good professionality. Mm-hmm. Yes. Which names you know? Like Luina, maybe. I know you was in karaoke with Luina, yes? Yes. She's good, yes? I am making a pressing of to Luina. Yes. Yes. Uh-huh. And what about shooting video? Tonight you will record new video. What about director? What about shootings and maybe some of scenario? What can you say? What you will do in your video? What we will see in this video? By the moment, I see a lot of professionality. The director is amazing. Yes. The dancer is very, very amazing. Yes. Yesterday we see the choreograph. It's really, really, really good. Really good. And today is fire. The rec is very good, and the director is very, very nice. In Kazakhstan is Tapo and Raya. I love you. I really love Kazakhstan. Yes. And which role of you? What you will do in this video? I know that you will come. You come to Kazakhstan just to have a part in this video, the new part of the rap. Yes. We input a new part, part of rap in the track. It's really, really cool. Very cool. Uh-huh. And I know that you have a birthday today, and I want to say happy birthday to you. Yeah. Today you had a birthday, yes? Today, yes. Yes. No problem. It's happy birthday, yes. Yes. Today is I happy birthday. Mm-hmm. It's 25. Yeah. You. Thank you. It's the first time. It's first birthday in Kazakhstan. And what you plan to do tonight?
¿Qué piensas de, de qué? ¿Qué piensas de esta noche? ¿Cuándo cumpleaños? And tonight is very important for me. Impressionant is very very happy. We hope to celebrate his birthday with all the people of Kazakhstan. Yes, because it's the first time in Kazakhstan here. We hope to do a big celebration for tonight. Mm-hmm. Tomorrow we fly to France. We have a show in France. Yes. We cannot stay more time here because we have to work. But we want to stay here more time. But maybe I cannot. You're we back. Cannot. Yes. Sure. Yes. What about video? I know that it will be in Europe too. Yes, in Europe channels maybe it will be. Yes. Yes, it's amazing tracks. Yeah, call it Quítate el Top. It's number one in France. In France. Number five. Right now. Number right now for two tonight? Weeks. Yes. No. Or track. Yes. Tonight I hope to put in the radio station of Europe. Where, in two weeks, approx. Mm. Yes. And maybe you plan have some duet with other Kazakh artists, maybe with Amoash. And the plan on featuring on Karin is. And we are making a song for our artist Kazakhstan, but it's a surprise. Yes. Okay, I think we will see your shooting and can speak about this in process, okay? Okay. Super. Okay. Thank you. Thank you. Maybe can we make words like you watching best music channel Muzon on this camera, okay? Okay. You watching best music channel Muzon. You watch it? You're watching best music channel Muzon. And one more time, you're watching the best music channel Muzon. Okay. Hi, it's Tapo Andraya, and you're watching the best music channel Muzon. Okay. Hello, we are Tapo Andraya, and watching the best music channel Muzon. Other time. One more time, yes. Repeat, please. Hello, Tapo Andraya, and you're watching the best music channel Muzon. Channel Muzon. The best music channel Muzon. We can say simple. Okay. You're watching the best music channel Muzon. Okay. Hello, we are Tapo Andraya. Do you watch us? The best music video, so Muzon. No, other time. One moment, please. Hello, I am Tapo Andraya. The watchers, the best music to Shana Busam. Yeah. And can you say happy birthday Muzon, we love you here. Can you share? Happy birthday Muzon, we love you. Okay. Hello, happy birthday Muzon, we love you. Yeah. And one more time, hello, it's Tapo Andraya, happy birthday Muzon. Okay. Hello, I am Tapo. And Raya. Happy birthday, Muzon. Good, and now for New Year. Hello, Happy New Year, Kazakhstan. It's Tapo and Raya. Okay. That's all. Hello, Happy New Year to Kazakhstan and Tapo. And Raya. One more. One more time. Hello, we are Tapo and Raya. Okay. Happy New Year, Kazakhstan. Okay. Hello, we are Tapo and Raya. Happy New Year, Kazakhstan. We love you. Yeah, we love you, baby. Good. Спасибо.
чуть-чуть это освежить меня? Я имею в виду десятина, чем-то на какая-то белая. Сори. Каримуля, как освободишь? Все, я готов. Вот, все, идем. В новый сниматься идешь? Да, да. А, хорошо, я не трогаю пока. Как освободиться? Не сильно. У меня говорить когда-то. Ты хочешь говорить? Да. Ну, давай, поговорим. Потом поехали, я вот так хочу. Иди у папы спроси, когда там говорить надо. Он тебе скажет. Папа сейчас определение расскажет. Когда говорить? Сейчас съемка начнется? Сейчас договоришься. Все, вот все, спасибо большое. Да я так с вами. Пока, Карин. А там становится день. Yeah. Oh my God. Карин, Тапо, Амрая. You know we do baby tamarind. Come on, tonight. Хорошо. Here we go. Залезла в камеру. Да, ну это хорошо же. Да? Ну да. Thank you. Карин, Карин. Да, да, мы готовы. Куда идти, Тима? Все, пойдем. Все, let's go. Let's go. Заберу, я уже, я позвонил, ты дома? Лестница, домой, беги, все, позвони до, из дома мне на сотовый. Хорошо? Велосипед я сегодня ночью заберу. Я заберу. Я утром поеду домой, я заберу велосипед сегодня. Давай, все, пока, я на съемку. Я уже, я позвонил, договорился. Никогда в жизни не отпущу на вот эти внешкольные движухи. Готовы? Так, ребят, брек. Брек. Свистните кто-нибудь. Там не ходим никто. Пошли, заходим, заходим, в темпе, сотню? А? Сотню? А, подожди, а этот, Пуковский? 180, нет, 180 этот, он Доктор Прайм уже? Это полтинник. Я не показываю. Доктор Прайм. А, это Кубка. Прайм стольник, давай, стольник или 180, ну пока, не, давай стольник. Так, ребят, еще раз. Журналист. А ну, где? Девушки готовы. Да.
нас. Чтобы они улыбались, хохотали, короче. Нет, сейчас выход будет не сильно. Фон хорошо давай. Визажист, позовите его срочно. Где визажист? Визажиста не было. Я ему сказал, как он был здесь. Сейчас будем крупных писывать. Шот. Фейс. Может здесь крупный? Фокус. Я здесь. Саша. Фокус здесь, да? Я попробую. Да. Так, сети поляну. Так, кто попадет в кадр, сразу пойдет. Смотри, Саш, ну, ты не ведешь, да? Смотри, подожди. Давай, Саша. Вот смотри. Да я не буду. Мне не выход нужен. Ну, общий план засветили. Все, фантом все это. Да, единственное, крупничок сейчас вот отснимем красиво вот этот. Давай, снимай чуть-чуть. Внимание! Пошли! Стоп, еще раз. Рек! Пошли! Улыбаемся. И в армию, вас не в армию забирают. Стоп! Серьез, а что пошли? Может, перестает, Саша? Там, ты знаешь, что ли? Тени, пойдем, тут тени видно. Так, все, Жень. Там такие возможности на этот аппарат. Ну, что хочешь, что там будет? Ну, слышишь, время там, знаешь, как говорится, один нажать на путь. Там не ходит никто. Гордо выходим. Улыбаемся. Во, лишняк. Let's go. Go.
about Mariah. He's very happy in Kazakhstan. I like her. I love you, Kazakhstan. Yeah. Today is 25. Yes, today is. And he's very happy in the celebration on Kazakhstan. I'm very, very happy. I love your city, I love your country. Is it your first visit? First in Kazakhstan. I like it on the red, on Gravation, on the video clip. Yeah, Tapo and Raya. And the next visit? Yes. What? No. Yes, I want that you make some. Ой, его зовут Гуа, блин. Видите? Гуа и английский, это вообще. Мы на Гуа, короче. Иди. А он вот скажет. Нет. В отеле. Бар. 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 Я сейчас, кстати, вот, смотрите, ну, я не принесу, если не принесут воды, то все, значит, ой, еды, то все, значит, я могу подойти, что я реально могу. Что это такое? А? Мафон? Не-не, они... Карим, давай здесь тебя, наверное, запишем пока. Давай. Красавица. Yes. Спасибо. Знаешь, что говорить? Бог говорит, телефон Бог говорит. Ну, ты просто щелкай там. Бог? Телефон вот так разверни. А, вот так? Давай, давай. Давай, давай. Thank you. Да? Ладно, если высоко. Yes. Пожалуйста. Сюда? Поставь просто один раз.
Thank you. Thank you for everybody. Боковой части будет снимать, поэтому будьте морально готовы к тому, что... Ира, меняйся местами с Царевым. А здесь нормально? О, чего? Вот он открыли дверь. Да, свет выключить. Потому что вот ноги сейчас мужчины. Посмотрим. Ну все, просто надо одеть черный носки. Спасибо, все нормально. Все хорошо. Стол на столе. Кабинет. Кабинетный стол. Тапу сидит по центру стола. Вы сидите за столом вдоль стола. Я сейчас объясняю. Сейчас открою. Там твой соло. Соло. Окей. А там что будет? А он просто читает речитатив, короче. Они сидят по голову с никого. Просто тихо слушают. А может мы тогда оденемся во второго, просто за столом в коже? Потом они... Там не видно. Нет, они же сидят, это первое. А второе, короче, там мы будем помнить еще не пиво, да. Сейчас опускаем. Потому что когда вы будете танцевать, вы споделитесь, у вас мешка течет. А лучше пока сидите с кошкой. За столом, да? Да. Сейчас я покажу этот момент. Открыли, да, кабинет? Открыли кабинет? Да. Пойдем. Подожди, подожди, сейчас он будет. Вот смотрите, можно сделать там головой. Посмотрели в камеру, два, там по такту раскидать можно. Да. Раз, два, три, замерли. Смотри. А ты чем проще, тем проще, к нему открывать кружкам, чем проще. Давайте, давайте. Посмотрим, получится. Смотри, Five.
Так, Женя, Жень, мизансцену давай там сделаем. Все, мы придумали. Короче, порепетируем. Ну, один, ты пачек. Хорошо. Давайте сначала. Стас! Стася! Окей, окей. Жень, давай там у нас самая точка, да? Ну, было бы эффектно, конечно, если бы она по столу прошла. Я говорю, вот сюда пусяй. Можно? После этого? Да. Давайте на тот счет, когда она выходит, что-нибудь придумаем. Что можно сделать руками? Может не выходить, он просто вот так сделает на первых и на других, и все, они пусть сделают. Просто вот так сделает, и все. Она выигранична. Да, потому что она вот так появляется внезапно, оттуда да. Будет тоже как-то не то. Ну, давайте. Рыжая. Вот так просто сделай и все. Тут красный есть все против. Пип-пам. Теперь вот у нас счет какой-то не тот. А? Ну, остались уже знакомые. Пам-пам. Нет, или дальше. Это я не знаю, когда я иду. Я хочу говорить о время, когда я иду, потому что она с этим умом, чего? С пам-пам. Это другой дубль уже. Да, другой. Пошли. И... Ну вот этот второй, который с ней. Поехали. И... Раз, два, три, четыре. Почему что-то делать, если он с ней будет? Он будет с ними делать, а что не понимаешь? Нет, он не будет ничего делать. Она вообще не вписывается. Он от слова это делает. Давайте мы вот просто сделать без волос. Там несколько вариантов сделать. Пошли. И раз, два, три, четыре. Четыре человека, четыре счета садимся. Раз, два, три, четыре. И начинаем. Раз, два, три. Как мы сядем? Просто все. Красиво. Ты должен взглянуть на Эля. Ты должен взглянуть на ультима до Гия. Пошли. И раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три. Пам-пам. Раз, два, три, четыре. Она выдает. Нет, они же потом вырежут. А как они сядут по другому? Не работает, не работает. Сейчас просто, да, вот, листюшки.
А можно спросить у вас? Стас! Можно в этот... Говори. Во время речитатива я тихонько считать. Будет ли у меня с ритмом разговаривать? Без проблем. Нормально? Фонограмма вам не нужна же? Нужна. А, нужна. Фонограмма! Хер. Ну, хвалило, что вы не выключены, что я сколько. Чёрт, да. Как нужно здесь наезд, да? Да туда. Ну, не, ну Женя говорит, не надо. Давай поближе, попробуй. Возьми. А теперь нам надо фонограмму отмотать на его синхрон, чтобы сначала до конца не было. Девочка, я же вам... А где на фотофончик? Пожалуйста, спрячьте за пенофор. Ой, ну все это слишком. Что это такое? Давай сюда попробуем. Что, давай? Там по Обама. Мне все равно уже. А что? Тарахтись же. Может, мы там зажали и не собрали. Сейчас мы чутки не сделаем. Свет, давай ноги дают. По камере. Сейчас сколько времени? Сколько там осталось? Ну, смена у нас. В принципе, вот, ну, видишь, мы потихоньку. У нас последний бассейн. Я и почему не хочу сейчас, ну, там же сыр, ну, не сыр, а вот. Нормально ей, ничего в камере? Ну, пока потеет, там занести. Нет, мы, я специально отсюда начал. Потому что нафиг, с мороза туда, ты чё? Ирина меня не простит никогда. Так, вот здесь вот обжоги у нас. Смотри, видишь, по стулу? Не, не, не. Не, нормально? Вот все, он слишком зажался. Что за слово? Ну-ка, покажи себе. Нормально. Печально. Почему печально? Слушай, ну вот обжоги. Так, сюда не смотрим вообще. В эту сторону. Убью всех. Посмотрим, как. Можно горизонт этих плохих сделать, чтобы... Давай это дальше работать. Знаешь что, надо как-то... Трубочка есть. Дай раз. Надо работать. Лёша! Всё, сели. Погромче, ладно, сразу чуть-чуть. Да, да. Там немножко есть, там немножко есть. Ну, давайте прижмёмся. А можно поддемерить немного? Чё, смотри. Он неправильно поет, у нас девочки. Про себя. Сейчас прорепетируем. Можно еще перейти. 2, 5, 6, 9. Ты иногда два раза помнишь. Я визуально, помни за тыкать. Мне Кристина показала, а ты не сказала. Что такое? Ну, тебе просто какие-то серьезные. Я показала, Карина, полный дом. Все? С хвостом. С запасом, Жень. Ладно? Ничего страшного. Так, 2, 1. Молодец. Ну, красавчик. Убил меня. Это ты? Саша! Готовы? Так, тишина! Тихо всем! Что? Есть. Окей. Вы готовы? Саша, знаешь, что прикол? Прикол в том, что мы же вообще, мне кажется, свет мы ничего не снимали. Так есть вот так работает четко. Смотрите сами, вы же... Здесь, в коридоре. Внимание, приготовились. Стоп. По команде, Жень. Подожди, я отмотаю. Дальше. Как есть, так и работает. Готов?
Да. Внимание, приготовились, attention. Камера есть. Давай, ну сам. Давай. Классно, еще дубль. Два. Купи меня, пожалуйста. У меня здесь куча кнопок еще есть. Жень, пожалуйста, ладно? 25, 50 стоит. Потом мне бошку оторвут, если что. Все стоит. Камера есть. Фонограмма. Супер! Что, нормально было? Very nice, да. Ну так я оставляю. А, окей. I think that this is. Ты меня попросил снять, я снял. Теперь я хочу снять. Да. Да. Поставить. Посмотри, Леша, сам. Нет, вот Нину и Кристину вот сюда посадить. Да, чтобы их камера ловила. А они там спрятаны, они выделяются. А они лучше всех делают по манере, у них круче всех получается. Я понял, что он просто... Ну, хотелось. Вот, понимаешь? Вот теперь картинка сидит. Они даже следят. Маша, сними с монитора. Внимание, приготовились. Идешь? Ну так же, все так же, Кристина. Так же. Все? Что? Вот сюда да, смотри, вот, вот туда смотри. Сейчас картинка есть. Вот, теперь смотри. Теперь смотри. И любовь. Так же полностью, живой спутник. Фонограмма. Раз, два, три, четыре, вот. Пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, да, три, да, четыре, да. Пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, вот, два, три, четыре, пять. Да, вот теперь классно. Да. Еще думать, давай. Все, супер. Классно. Внимание, приготовились, еще раз дубль. Женя, готов? Ну как, включите, давайте. Да, пох. Внимание, приготовились. Камера есть. Фонограмма. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Пять, шесть, семь, восемь. Классно. Good, это... Браво! Very good, dancer. Все, спасибо. Так, мы здесь закончили. Все. Ну, когда я... Давай синхрон. Сейчас повторим. Последний дубль. Давайте я присяду на голову. Начни с первого.
Сильно-сильно, да, эти девочки. Сейчас пакетик в ракете. А ракете у нас 25, да, было? 50, хорошо. Девочки, назад отойдите монитор большой, давайте время посмотрим. Сейчас, пожалуйста, ну просто отойдите, мы вообще не главное. Ну что такое? Пакетик. Все сейчас увидят. Можно ускоряться. Это рапин. Мы ускорим его. Вот сейчас все косяки вас видно, что дай чуть-чуть. Вот 25 сделаем. Вау! Вот здесь косяк мы сделаем легко 25. Нет, почему ты сейчас мне не покажешь рабочую скорость? Это рабочая скорость, не в рапиде снова. Ксюша прямо просик так открылся. В рабочей нету скорости, чтобы я посмотрел, как это было так. Ну, вы мне назад. Мы можем сделать 25, показать. Да кого не закрывает? Нормально все. Показать 25. Конечно, покажи мне из фонограммы, что не знаю. Нога у кого-то там торчит. Одна. Это белая, да? Да, белая. Элькина нога была. Нет, дальняя. Нет, раз, два, три, пять. Какая нога? Вон, одна, не в линии. Нет, да? Нет, нет, вот моя нога. Вот здесь? Нет, справа. Это не моя, вот это. Да, да, вот твоя. Ты сильно задрала, я верю. Что за брюк? Как было так четко, чтобы сюда не было. Да, что-то мы здесь. Не линия, да. Ну из-за этого? Блин, оказывается, лицо было не так. Один раз покажи просто, что как. Да, хорошо. Ракета не будет. Вот, это последний. Это на уверенном ям. 25 кадров мы не можем показать. Девочки, что-то отойдите, пожалуйста. 50 кадров. Но это можно посмотреть на монтаже, когда мы сделаем 25 кадров. Если у нас есть ракета. Есть 20. А можно еще снять, чтобы нормально? Нет, смотри, да? Иди сюда. Да. Я отвечаю за этот кадр, да? Торопись. Суперпритис. Мы ускоряем, у тебя реально 25. А зачем мы ускоряем? Ну, чтобы тебе 25. Да, нормально. Тебе 25, да, рабочий сделал. Вы показать не можете. Так и дын-дын на амортизаторах. Я смотри, Саша. А если мы снимаем 25 кадров, мы рапид никогда не сделаем. Он будет вот такой. А зачем мне рапид здесь нужен? Да ёпты. У тебя есть 25 кадров. Отстань от меня. Если бы я видел, я бы удостоверился, что они есть. А я вижу, что здесь его нет. Там надо столько. Tonight. Yeah. Все. Девчонки, давайте порепетируем. Вставайте. Если бы он показал сейчас. Вау, у тебя есть 25 кадров. Вот как ты видел, так и получишь. Еще раз я говорю, я просто пропил. Я хотел писать лосы. Ты видел? Я хотел наоборот. Да? Я тоже. Ребята, это обратно нам сейчас. Справа на а чего не убрать? Вот камера. Я сказал. Это наша фишка нашего балета. Да, блин, супер. Нас все узнают по этим. Готовы. Не знаю, это видно.
Что случилось? Нормально. Центр. We made very good friends with Karim and Alexei about 1 year ago, and we decided, because he's a popular singer, I'm a popular singer, it's good for all of us. And Tapo is in my same company, Viti is my producer, so we all make it together. And I hope it goes to number one, because everything is very good. And we all friends, we're not only working, when we're not working, we always call us. And very good friends, really. But why you do it in Kazakhstan, not in Europe, in your country? Ah, because... Lyosha, because I think this is a lot better than Europe. It's different, for a lot of people. Even the trees are different here, so I think it would be cool, very cool. It's your first experience, yes? Now? Yes, why not, yes. And it's different, it's not what you did before, yes? It's very, very different. All my other videos, the people not very nice. Here it's amazing, everybody loves to work, everybody smiling. That I love to work like that. What do you think about EMA Award? You opened this ceremony, yes, and how it was in your heart, but in your soul, you like it? I was a bit worried because anybody heard that song, we were the first ones there, but the people act perfect, was so good, and I see the people like me, so for me was amazing. I thought it wasn't not that good, but when I did it was perfect. I was a bit nervous, a little bit. And what do you think about this EMA Award? About people, about the place, about ceremony. It's very, very professional concert. The stage amazing. The presenters very good. It was very good organized. I think. So have you some award in other award? Yes, like maybe not Grammy, maybe some. I was in Miami for Summer Love, but I wasn't in the best three. But I didn't want it. I was second. So I did. I think Jennifer Lopez won that. That's. So you was winner of. No, I was second. Jennifer Lopez was first, and I came second. But it was okay. I think it's good. Yes, it's good for me. Last is good as too. So. So maybe in next year you can win the EMA Award. Oh please, say that very loud so God can hear you. For me, it will be cool. Very good. Yeah, hope come back, and I'll never go again. I think, because now I understand more this world, so I'm more professional now. I'm gonna do more years. I hope next year with a new single, to Kazakhstan will be okay, and every year.
if maybe I will have to come and live here. You never know. And what did you say, your friends, maybe your colleagues, maybe some artists about this trip tonight? And what did they told you about this track? They think the track is going to be a hit without video, without, because it's a good song. It's well, Spain, if you work with an artist from outside, it's very good. And they seen the videos of Karim, they think years ago they thought I was the second Enrique Iglesias. And the people think about that of Karim too, so it's good mix, I think, the two of us. Very good mix. I know you had some shows in clubs with Karim, you saw? Yeah? No, only done with Karim private parties. Some clubs, but I didn't knew Karim then, it was before that. And some concerts, I done a bit of everything. I haven't done any TV here. TV. I would like to do some TV, so people can see my face. It's good. What do you think about this video? What it will be? Good video or maybe something very good? What do you think? No, you can only see the quality of the camera. The quality of the camera says everything. I think it's going to be very professional, very good. The place is very clean. It's very, very nice. I think it's going to be a very, very good video. Nice cars, nice ladies, nice makeup, everything cool. And what about budget, finance? How much is your video? What video? How much this video? How much? Ah, I don't know. VT is the boss. I only sing. When I hear money, I go. I go. VT is the boss of that. Thank you. Hello, I'm David Tavari and you're looking at Muzom. See you soon. Bye. And hello, Kazakhstan. David Tavare and Happy New Year. Happy New Year. Hello, Kazakhstan. I'm David Tavare. Happy New Year. And the next year, and the next year, and the next year. And good. One time. Hello, I'm David Tavare. Happy birthday, Muzon. See you soon. Так, ну давай рассказывай, как у вас родилось сотрудничество с ребятами и почему вы вообще решили снимать клип на, ой, ну да, на эту песню. Сотрудничество у нас. Сори, я сейчас выключу его. Перезвоню. Теперь белая звука. Все. Завтра это все в кадр. Hello, how are you? Так, ну, творчество у нас родилось... Когда Давид прилетел в Казахстан на гастроли, мы познакомились на одном из мероприятий. Мой продюсер переговорил с ним о сотрудничестве, о записании совместного трека. О записи, да. Мой продюсер переговорил о записи совместного трека. Давай мы не будем говорить, что это продюсер. Давай мы скажем, что вы познакомились, просто пообщались и решили вдруг, ну, что неплохо было бы записать. Да. Мы познакомились с Дэвидом на одном из мероприятий и решили создать совместный дуэт. Это круто. Ваше выступление на EMA. Вообще, какие эмоции у тебя, у Дэвида от вашего совместного выступления, от открытия церемонии? Ну, скажу за себя, мне очень понравилось, очень хорошая была организация, очень была хорошая поддержка, несмотря на такую дождливую погоду, то есть столько людей, все пришли поддержать. Дэвиду, конечно, было очень холодно, но он все это перенес с большим трудом, скажем так, да, но он не показывал виду, ему очень понравилось и нравится в Казахстане. И от премии он в восторге. Ну, вы же можете, в принципе, претендовать в следующем году на звание дуэт года, да? Я думаю, да, можем претендовать на это. Ты должен ненормально сказать, без «я думаю», да? Ты мне должен сказать, я надеюсь, что в следующем году мы сможем побороться за номинацию дуэт года, и мы постараемся это сделать. Так.
Я надеюсь, что на следующей премии EMA мы с Дэвидом, с нашей песней Tonight, поборемся в номинации дуэт года. Хорошо. А давай о сегодняшних съемках. Я понимаю, что там клип трековый, что вы снимаете, что вы не снимаете. Вообще, каково тебе работать с ребятами здесь, на площадке, европейцы, да, совершенно другой менталитет. Все по-другому, каково тебе. И потом это первое твое дуэтное видео, все вы были соло. Да. Насколько тебе тяжело вообще работать в компании с другими? Ну, атмосфера у нас очень хорошая. На съемочной площадке хорошая команда, все подсказывают, то есть очень комфортно работать. Иногда я являюсь переводчиком. Мои маленькие данные английского языка в школе мне сейчас очень помогают. И это хорошая практика, потому что мы разговариваем, они сами испанцы, мы разговариваем на английском, то есть им хорошая практика, и мне. Работа в целом у нас очень хорошо проходит. Слушай, ну ты такой патриот, то есть когда вы снимали клип «Бокс» в Караганде, вы сюда привезли Ткаченко, сегодня вы привезли сюда европейцев, да? Да, сегодня мы испанцы. Да, очень интересная ситуация, обычно, когда делается совместный дуэт с европейским исполнителем или с американским. Если это исполнитель, допустим, с СНГ, они обычно летят и делают клип за рубежом. Но здесь совсем другая ситуация. Мы решили сделать это в Казахстане, как бы сделать немножко, чтобы было это необычно. Показать на наши достопримечательности, наши красивые места. И ребята на самом деле в большом восторге от Казахстана. Они вообще хотят остаться здесь даже. Бюджет клипа, а я откуда знаю? Но судя вот по всем происходящей картине на съемочной площадке, я думаю, клип не дешевый, я не могу его озвучить бюджет, но он не дешевый. То есть он не дешевле того, чтобы если мы полетели бы и снимали в Европе. Ну смотри, куртка у тебя прям крутая, она мне напоминает чью-то куртку. Да, она такая же, такую же куртку я у Канье Уэста видел. Наверное, он решил все-таки у меня ее позаимствовать на время. Ну это, конечно, шутка, да. Это мне очень понравилась расцветка, дизайн. Как тебе режиссер? Ты работаешь с ним впервые? Очень комфортно с ним работать, очень добрый дяденька. Вот, да, легенда нашего казахстанского шоу-бизнеса. Очень красивые у него очки, очень такие стильные. Да. Вот. И очень комфортно работать, но здесь не только он, тут целая команда работает, команда профессионалов, в числе Юлии Хазиахметовой, конечно же, хотела это дополнить. Да, да, да. Вот. На самом деле, я хочу обратиться к своим поклонникам. Скоро увидите хорошее, качественное видео с Дэвидом Таваре, со мной, на песне Tonight. See you coming soon. Супер, молодец. Все. Саш, можешь сеточки, если хочешь? Нет. Ну, готов? Да. Давайте начнем с сюжетной линии все-таки. Она присутствует, отсутствует. И если она в секрете, да, что вообще это будет, что нас ждет? Что это за работа будет? Спасибо за такой интересный вопрос. Дело в том, что сейчас... Все как 80-е. То есть, да подожди ты, что ты лезешь? Короче, смотрите, ситуация такая. Сейчас мы разработали концепцию такую, первую. Значит, концепцию первую. Объединить шоу-бизнес, так сказать, Казахстана с Европой. Я так думаю, что настало это время. Мы сейчас делаем достойные уже продукты и хотим делать совместные проекты. На нашем рынке сейчас в шоу-бизнесе мало таких вариантов, когда мы сейчас объединяемся вместе с звездами, так сказать, планетарного масштаба и делаем с ними совместные работы не только с песней, клипы или танцы. Мы хотим сделать хороший продукт, который можно выставить на, значит, международный рынок, включая Европу, Азию, можно даже и Китай, в принципе, это не проблема. И достойно показывать наш качественный продукт вот в плане совместного, значит, у нас совместного произведения творческого. И получается, что Алексей Пучков, который нас пригласил, конкретно меня, Евгения и Сашу Богачева, в этот проект, нам очень приятно, кстати, это
для нас новая тема, потому что мы участвуем в этом не только как клипмейкеры или как сценаристы и так далее. Мы участвуем в этом вообще как бы креативная группа у нас получается. Причем креативная группа у нас произошла, учитывая весь наш опыт, работающий в шоу-бизнесе, потому что мы работаем уже не первый год в этой сфере. Кое-кто из нас уходил из нее, кто-то возвращается. Но, в общем, я так думаю, что главный судья – это будет зритель. Он поймет, что мы хотим донести до международного слушателя, так скажем. А вот у меня вопрос к Александру, как, наверное, к легенде, да, скорее, к шоу-бизнесу. Вы работали с огромным количеством артистов. И как вы оцениваете Карима, Товаре, то есть их работу сегодня, этот трек и вообще, что это такое? Это что-то новое вообще? Как вы оцениваете? Я хочу сказать, что этот тандем, этот союз очень профессиональных людей. Это очень важно, что они находят как бы друг друга. И этот союз, он показывает именно уровень этого проекта, да, этот, ну, не только этого, но и вообще как бы дружбу этих людей, дружбу этих профессионалов, так далее, да. Забыл это. Ушел вообще. Их работа на площадке и этот трек, да, что это для нас, вот именно для казахстанского шоу? На мой взгляд, для журналиста, это что-то другое, это что-то новое, это что-то хорошее, то, что нам нужно. А вот вы как клипмейкер, как сценарист, продюсер, да, вы тоже, вот с вашей точки зрения, что это для нас? Может быть, новый глоток какой-то, вдыхание, то есть, чем отличается? Вы все ответили, вы все сказали, вы сами за меня все сказали, и спасибо, что вы сказали. Я еще раз, ну, я хочу сказать, что это на новое. Это классное, это классный продукт, уже готовый. Сейчас видео, дай бог, у нас получится все. Мы очень стараемся, очень хотим. Команда прям напряжена. Вот видите, уже голоса нет. Уже вот все уже как бы работают на 200% сейчас, да. Вот. И мы знаем, что профессионализм с нашей стороны видео, со стороны продюсера, со стороны самих ребят, это просто, ну, это что-то новое. Я считаю, что это какой-то, ну, так скажем, удар, вот, по нашему такому коренному, такому, я не знаю, уже закоренелому просто шоу-бизнес, точнее не шоу-бизнес, той бизнес. Да, еще хотелось бы добавить, что самое интересное, что большинство наших проектов музыкальных, казахстанских, делают совместные проекты с европейскими командами, которые уже 20 лет назад были... Да, 20 лет назад там... Да нет, были проекты, которые... Ну, London Beat, допустим, London Beat. Старую песню перепели. London Beat, который уже давно, уже 20 лет назад был этот хит. А мы сейчас снимаем проекты именно с топами, с топовыми артистами. То есть, которые сейчас на сегодняшний день занимают во Франции первое место в хит-парадах. Это проекты... Это получается модно. Сейчас. Мы не будем трогать те старые проекты. Зачем нам снимать там с Бонни Эмом совместные клипы? Это никому не интересно, там ребята. Мы можем спеть с Бонни Эмом. Да, с Бонни Эмом. Споем вместе. Ну, в общем, зритель будет сам смотреть, оценивать. Я думаю, что ему понравится. Нам пора работать. Сложно было, вот последний вопросик, сложно было разродить эту идею именно? Как она рождалась? Вообще здесь, вообще, честно говоря, да, здесь не то, что пойти на этот шаг. Здесь вообще была очень продуманная... Сложно было пойти на этот шаг, скажи, потому что проект очень серьезный. Нет, ну, конечно, я согласен, сложно было пойти на этот шаг, даже не исходя из того, что, значит, это же деньги, это, значит, продюсер, это вложение, и он рискует финансово, это не просто так, все, это аренда людей, аренда помещений и так далее. Здесь получается, что человек, который сейчас этим всем занимается, имя ему Алексей Пучков, у него это получается. И если бы не он, честно говоря, мы бы, Саша, даже и не присоединились бы к этой группе. Потому что есть ряд людей в шоу-бизнесе Казахстана, с кем нам просто неохота работать принципиально. Потому что они в этом плане просто не профессионалы. Не приходите к нам больше. Мы не хотим с вами работать. Это все хорошо. Да. Все, я вас выпускаю. Спасибо. Там было вот много воды по нашему клипу. Да.
Тебе нравится? Да. А что тебе именно нравится? Съемки клипа. А кто тебе именно там нравится? Карима Дэвид Товары. А тебе нравится их песня? Да. Она у тебя есть где-нибудь на телефоне, что? Да. А ты в клипе сам снялся? Еще пока нет. Ну ты будешь сниматься? Да, сегодня. Сегодня. А какая у тебя роль в клипе? Выходите в конце непонятно как. Твоя роль? Да. Ага. И ты ждешь, когда вот, да, съемочный? Угу. И все, и тебя начнут снимать. А ты со многими артистами дружишь в шоу-бизнесе? Ну, да. Например? Карим, Дэвид Товаре. Круто. А вы переписываетесь там друг друга в Инстаграме? Нет, ты же еще много артистов. Тима, ты расскажи про всех, перечисли всех артистов, которых ты знаешь, кроме Дэвида Товаре и Карима. Ну, я еще знаю. Вити. Джокера. Доминика Джокера. Дима Билана, Митю Фомина. А это твой сегодня сценический костюм, ты в нем будешь сниматься? Нет. У меня еще майка есть. Ты в майке будешь? А сам ты вообще планируешь петь? У тебя папа продюсер. Да, планирую. Звездой будешь, да? Ага. А как кто ты будешь звездой? Хитом всей жизни. Хитом всей жизни? Да. А в каком направлении будешь петь? Рок? Роком? Рок-н-ролл. Рок-н-ролл? Как Элвис Пресли будешь? Круто. А? Круто. Ну, хорошо, папа продюсер, будем ждать. Все, спасибо. Ждем тебя.